Суть дела, как де-факто э, уже существует, де Юра не существует. Э, чем мы на сегодняшний день занимаемся? Помимо э, того, что у нас дети с родителями формируются по направлениям их интересов, это раз. Второе, помимо того, что э, по развитию ребенка, плюс еще... Есть элементы нравственного воспитания. Мы организовали воспитательную школу православную. Это, наверное, единственная православная воскресная школа, которая у нас в городе, именно на нашей базе существует. Вот, я имею в виду в таком гражданском заведении. Это два. Третье. Мы занимаемся благотворительной деятельностью на сегодняшний день. Это три. Четвертое. Мы с лета 2011 года поддерживаем тесную, начали поддерживать тесную связь с биржей благотворительности, которую организовал фонд Пинчука. И работать она начала с января 2012 года. И на сегодняшний день под нас, под наш город, с помощью нас, там существует несколько проектов по направлениям. Первое, то, что мы планируем летом Детском приюте на бабле найти спонсора и поставить средства очистки воды. Плюс еще э, организовать э, на ЖД вокзале детскую комнату матери ребенка, то есть за счет этой благотворительности. Вот все направление нашей деятельности это дискомфорт. И последний вопрос меня интересует. То есть с учетом вы знаете, да, на сегодняшний день есть вымога прокуратуры, решение суда по поводу того, что солнечный мир прекратит свою деятельность по оказанию э, образовательных услуг. То есть я к чему веду? К тому, что э, за этим мы будем следить по поводу предоставления услуг мы говорили с вами я наголошу о том чтобы то есть э, все соответствие законодательством должны присутствовать лицензии если вы будете заниматься то есть я просто говорю о том что реально где-то возможно будет камень где-то зарыт, где вы будете предоставлять образовательные услуги мы получили припись прокуратуры по поводу солнечного мира о том что э, как бы мы как власть как власть должны следить и, и полностью контролировать процесс предоставления образовательных услуг. Я просто как бы почему и пригласили вас для того, чтобы вы понимали, что, э, то есть такого не будет, как до этого было, где вы правильно сейчас сказали де факто она существовала де юра де юра надо было зарегистрировать еще 2-3 года назад согласны с мной? и вот так же самое я говорю о том что дальше если вы будете предоставлять образовательные услуги без определенных нормативных, то есть без лицензии то конечно то есть тут мы будем реагировать то есть я это говорю прилюдно чтобы это было открыто чтобы не было где-то это где-то решение суда в этом плане есть оно достаточно одно. И фактически, ну, мы не будем здесь спорить в этом плане, да, есть аспекты Все, образования, да, есть, да? есть аспекты самой лицензии как таковой, да, там есть нюансы и разночтения. Суд принял решение, мы сейчас в апелляции, там о закрытии речи не идет, то есть на накладывание штрафу, как обычно, стандартная схема и больше ничего. А то, что вот в этом аспекте, я думаю, мы точки соприкосновения найдем. Хорошо. Николай Алексеевич, вы сказали о том, что существует де-факто организация Солнечный свет существует. Но вы же должны знать, что деятельность нелегализованной в установленном законом порядке организации есть незаконная. То есть вы сейчас во услышание заявили, что ваша деятельность в настоящее время незаконная. Я вы ведете незаконную я, деятельность. Я объясняю. я объясняю этот вопрос. С момента открытия детской общественной приемной и детской организации «Допоможем и детям» областной, это было у нас весной 2011 года, вот. У нас на сегодняшний день существует организация на базе солнечного мира ⁇ Да поможем и детям ⁇ И фактически мы совместно сотрудничаем. Ну, то есть мы не сотрудничаем как вот солнечный мир отдельно, а да ⁇ «Допоможем поможем и детям отдельно ⁇ Но это а, уже мы под прикрытием? Нет, ну прикрытие корове не корове. прикрытие, но мероприятия мы проводим, факт, мы проводим вместе. Все, Если встаем. бы не возник вопрос с прокуратурой, то вы бы не подумали о том, что надо зарегистрировать общественную организацию в «Солнечный мир». Давайте вы, будем вы, не друг перед другом. вы не правы. Вы, вы не Вы не назад существуете, образом. поэтому мы все знаем, законодательно разрешите. мы должны принимать, потому что все документы. Вы просто знаете, что тот орган, который регистрирует данную общественную организацию, он несет и ведет полный контроль за ее деятельностью пожалуйста, работайте во благо наших детей, во благо наших горожан и не нарушайте закон. И в правовом поле. Все плавно. Вы же должны понимать, значит, это все та справа, все та вы занимаетесь. Но же, я сказал Юрию Анатольевичу, что заниматься такой своей справой формированием особистости, начиная с детского но это, сказать, на... Тільки кожної родини. Це не просто кілька.